Ну і далі абсолютно загадкові гості на знімальному майданчику нашого ранкового ефіру. Це представники творчої групи МІФ. Це абревіатура, яка в принципі для кожного значить щось своє. Що воно значить для учасників цієї творчої групи для Олександри Єрмолаєва та Єрмолаєвої та Артема Мяла. Запитаємо безпосередньо доброго вам доброго ранку. ранку. Творча група міф вона мала б займатися, ну як на мою думку, якимись казками, якимись там чаклуваннями. Тим не менше, м, чарівності вам не займати, але не про казки йдеться у ваших виступах. Чим займається група, яку ви сьогодні представляєте? Ну изначально род нашої діяльності ета шоу В свое время, в 2011 году, многие видели на каскаде Фонтанов Радуга выступление наших запорожских театров. Мы, будучи группой друзей, увидели это и сами в буквальном смысле этого слова загорелись. Угу. Залезли в интернет, нашли тренировочный реквизит и вот начали этим заниматься. И вот уже на протяжении пяти лет я этим занимаюсь и не планирую прекращать. Спочатку ми починали як фаєр-шоу, саме це ви сказали. Що потім змінилося? Потім ми зрозуміли, що ми повинні рости для начала для, для себе самих. І тепер, помимо самого огненного шоу, ми виступали як огненно піротехнічне, світодіодне і днів. Угу. Ми розширили наші горизонти. насколько эти uh, горизонты не заважают девчатам, скажем так, работать в фаер-шоу, в тех постановках, про которые говорится? На самом деле нам абсолютно ничего не мешает. Мы технику безопасности соблюдаем, как вы видите. я про говорила. То есть все мифы о том, что горят волосы, ресницы, брови, это все, как видите, неправда. Самая главная техника безопасности На самом-то деле мы и вправду рисуем сказку огненную сказку, которая э, интересна и детям, и взрослым, и всем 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 людям, которые присутствуют и смотрят на нас. Кто занимается постановкой и хореографичной, и, скажем, так вогненной в принципе, вот именно в нашем коллективе мы четко соответствуем нашему названию, мы творческая группа. Каждый из нас э, творит по-своему. Если у человека есть к этому желание и возможность это реализовать, то мы даем ему эту возможность, и обычно это очень хороший результат, потому что нет шаблонности и какой-то навязанности, что это так надо. Поэтому вот мы, наше название мы не являемся, мы не являемся там, театром огня или еще что-то. Ми просто творимо то, що нам нравиться, і як не парадоксально, то що ми ділимо, дравиться людям. То хто ж займається постановчою, скажімо так, частиною? Не навіть якщо це не театр вогню, все одно ж є якісь ну якісь ідеї, бо навіть ті відеороботи, роботи, да, які ви нам надіслала, які в принципі легко знайти в інтернеті, вони мають якусь історію під собою. Ну, на самом-то деле, опять же повторюсь, мы даем каждому участнику высказать свое мнение. То есть кто-то хочет больше огня, кто-то больше хореографии. И, естественно, эти все идеи просто компонуются, и в итоге то, что мы видим, происходит. Вот. У нас очень много разных, как и тематических выступлений, то есть там влюбленные, народные и прочее, детские. Вот я работала этим летом в небольшом лагере, детки были просто в восторге от всяких там клоунов, просто девочек, которые мило улыбались, там конфетки и прочее, прочее. То есть... Ні то у нас ніє определеного постановщика. Просто кожен в, ну скажімо так, в силу того, що він може показати, те й показує, те й пропонує всім іншим. Творча група міф як багато налічує учасників. Це скільки людей? Ну на даний момент нас чоловік 8. Ну, це достатньо велика така група. Як співіснуєте, як співпрацюєте один з одним. какие там репетиции, э, какие выезды Да, есть репетиции. регулярные тренировки, периодически у нас здесь у нас есть выезды, в принципе, но в основном у нас как индивидуальность в командной работе, как бы не парадоксально это звучало, но если человек не может этого, мы ему, точнее, если человек не умеет, мы его учим. Если не может, периодически заставляем, но позволяем ему так или иначе раскрыться в том или ином. А чи є у вас, от, до речі, хтось, хто гуру вогня, якщо можна так сказати, якийсь гуру, до якого підходиш і кажеш, в мене це не виходить, хочу оце підпалити там, щось зробити щось гарно, а в мене не виходить. Може підказати? Так, у нас є такий чоловік, це ні однократно побідітель різних конкурсів тарівнувань в Пагню. Це Дмитрий Заславець. Він на самом деле вже дуже известный в Україні серед фаєр команд, фаєрчиків, який у нас. дает базу, основу и новые элементы. Что касается не только вогню, а, бо что а, Артем сказал про то, что мы занимаемся не только вогнем, да, не только постановками, но и диодным шоу, денным шоу. Что это? Например, вот с огнем мы в помещениях не работаем, ну, потому understand. что это техника небезпечно. безопасности, даже когда к нам обращаются, мы сразу говорим, нет, мы на такой риск не пойдем, и это вам же самим же не надо. Очень хорошая альтернатива – это диодная, и сейчас начинает, получается, в нашем городе распространяться неоновое шоу. В принципе, да, игры тени, полутени, которые создают огонь, нету. Но в плане узоров, которые создают реквизит, это? это очень красиво, и оно того стоит. Дневное шоу – это в первую очередь рассчитано на детей, на так называемую аниматорскую работу, когда флаги, жонгляж и прочее, просто вот, даже детские эмоции, самый благодарный зритель это на самом деле ребенок. Ну, а Дэнни-шоу отбывается без вогню, я так разумею. Обычно да. Что угу. а, наитикавейше для вас у вашей работе и в творчестве? Дарить улыбки. Это самое главное в каждом деле, видеть эмоции, видеть, как сказал Артем, радость детей. Это самые неподдельные чувства, которые есть в мире. Для этого мы стараемся, для этого мы і працюємо. дуже часто файерщики їздять на різноманітні фестивалі і все ж таки намагаються довести, що вони найкращі, що стосується творчої групи Міф, наскільки у вас це добре виходить. Ну, як уже упоминалось, на Дмитрій чемпіон Львівського фестивалю Огнів, учасник Київського И в прошлом году в Днепропетровском фестивале огней два участника нашей команды взяли соответственно, первое и второе место в своих номинациях. Мы часто ездим, ярким примером того является известный Киевский фестиваль огней, который будет и в этом году, который уже стал далеко не только украинским, но и международным фестивалем, потому что на него приезжают не только украинцы, ну, белорусы, россияне, но и даже французы американцы и, в принципе, другие иностранцы, потому что это довольно-таки знаменательное событие, на которое действительно стоит поехать даже сколько э, не только участникам будет интересно научиться чему-то новому, но и зрителям окунуться в эту магию огня. В 2013 году был огненный орган, который просто даже в холодный летний вечер <laughs> смог согреть людей на расстоянии более 100 метров. Есть какая-то конкуренция между фаерщиками в Запорожье? Ну, желание действительно показать, что мы особливые, а вы не такие особливые, как мы. Ну, например. Ну, на самом деле, очень чекотливый вопрос. Мы... На самом деле сотрудничаем с некоторыми театрами огня. То есть у нас сейчас в Запорожье есть как минимум один нас очень хороший друг, это театр огня Магай. Вот буквально недавно, 19 а марта мы устраивали третье фаер сезона вместе с театром огня. Мы очень дружим и поддерживаем теплые хорошие отношения, и у нас нет абсолютно никакой конкуренции. Потому що нам є що їм дати, а їм А є бажання, хоча б ну, дійсно виділитися, показати, що ви крутіші ну і не беремо магай, тому що Магай і наші також сам, так само гарні друзі, тим не менше є бажання виділити. В нашому місті дуже багато театрів і колективів, само. у нас є об'єднання. фаерщика Fire Z. В принципе, под до этой и было сделано открытие сезона на 19 числа, где был театр Магня, Магай, Санрайз. И мы все вместе сделали вот это отличное открытие. В принципе, можно это посмотреть в нашей группе и прочее. А конкуренция, в принципе, да, есть, но важный момент в том, что не акцентировать это на моменте конкуренции, вот вы лучше, а вы хуже, потому что конкуренция дает толчок в развитии себя. Вот они могут так, а почему я не могу сделать так же, в принципе, почему не могу освоить это, и просто это как мотивация в развитии, то же самое это дает больше плюсов, чем минусов. Дякуємо вам за те, що прийшли. Дуже сподіваємося, що неодноразово ще зустрінемося. Так що давайте побільше приводів про себе говорити. Усього найкращого вам бажаємо і йдемо далі. Думаємо далі йти з вами разом і прокидатися під гарну музику. Тому далі гороскоп та кліп.